Что делать, если скрипит обувь? 4 совета, которые помогут убрать дискомфорт. Скрип обуви никак не сказывается на положении стопы во время ходьбы, но психологически является крайне неприятным дефектом. Но исправить этот недостаток вполне возможно, причем для этого совсем не нужно нести пару в ремонт. Для начала вы должны выяснить, что именно издает звук – кожа или подошва. Универсальным средством будет смоченная в воде тряпка. На нее следует поставить обувь, которая впитает влагу и какое-то время не будет скрипеть. Но, как вы понимаете, этот эффект будет длиться недолго. От скрипа подошвы поможет избавиться и любое жирное жидкое масло или специальные составы, предназначенные, например, для обработки петель. Смажьте им поверхность подошвы и оставьте для пропитки на ночь. Также можно использовать обычный бытовой фен. Разогрейте подошву внутри и снаружи, используя средний по температуре режим. После этого слегка разомните обувь, осторожно, не переломите, так как она на некоторое время станет эластичнее из-за нагрева. Когда скрипит именно кожа, то есть верх обуви, то его можно смазать гусиным жиром. Для того, чтобы избежать порчи, смешайте его с натуральным воском, можно приобрести специальный обувной.